Я люблю Кэлла. Роза, ведь ты не подарок. Ты до невозможности избалованный ребенок. Но при этом, Роза, ты самая поразительная, очаровательная, удивительная девушка из всех, что я встречал. Джек, я... Нет, дай мне высказаться. Ты просто... Я не идиот. Я знаю, как устроена жизнь. У меня только $5 в кармане. Мне нечего тебе предложить. Я знаю. Я понимаю. Но теперь я в ответе. Ты прыгнешь, и я прыгну, помнишь? Я не уйду, не убедившись, что у тебя все хорошо. Я хочу только этого.